Привет, друзья! И я сразу этот влог начну с дороги. Нам нужно было съездить по делам в город Терни, а так как в Терни есть красивый водопад, мы решили, почему бы не съездить туда. И заодно и вас взять с собой и показать вам эту красоту. Так что заваривайте себе чашечку вкусного ароматного чая и присоединяйтесь. Посетите вместе со мной одну из популярных достопримечательностей Италии. И называется он Каскаты деле Марморе, что в переводе означает «мраморный каскад». И говорят, что это один из самых высоких водопадов в Европе. И на самом деле Каскаты деле Марморе – это инженерное сооружение, созданное еще в эпоху Древнего Рима. И состоит он из 3 ярусов. И сегодня мы не просто посмотрим издалека, мы вместе с вами пройдем весь маршрут от нижнего до верхнего яруса. И еще я забыла сказать, что Терни находится в регионе Умбрия. Мы уже решили наши дела, и пока вы пьете чашечку вкусного чая, мы решили остановиться в одном из баров Терни. Попробуем и их капучино и круассаны. Заказала только я, мой муж не переносит вкус кофе. Он заказал себе только круассан. И сейчас мы уже направляемся к водопаду. Смотрите, как красиво среди гор. И мост такой прикольный. Мы уже как-то бывали здесь много лет назад, но с удовольствием вернулись. Припарковались, а теперь нужно заплатить за парковку. Сейчас посмотрим, как здесь это работает. Так, написано за 30 минут 80 центов, за 60 минут 2 евро, а если оставляете на целый день 10 евро, а автобусы платят 40 евро. Платить нужно вот в таких аппаратах. Мы заплатили 10 евро, так как не знали, сколько часов мы здесь пробудем. За посещение водопада нужно платить 12 евро за человека. Мы уже купили билетики. И смотрите, если вы приезжаете на целый день, здесь можете купить разные бутерброды с типичными итальянскими мясными нарезками, сырами и разные хот-доги, тосты, тортильи. Вот покажу вам немного и цены. Так что голодными не останетесь. Ну а мы пойдем дальше. Сегодня так тепло, такая классная погода, нам повезло. Дальше есть павильоны с различными товарами, которые обычно любят покупать туристы. Смотрите, здесь разные товары из дерева, и все эти изделия ручной работы. Посмотрите на эту красоту. Сердечки из дерева разных размеров. Написано, что они изготовлены из дерева оливок. Даже разные кольца из дерева есть. Разные брелочки. А здесь продают оливковое и трюфельное масло, соусы из трюфеля, мед и варенье местного производства. А это сувениры на магнитиках. И посмотрите, из чего они изготовлены. Из ореховой скорлупы. Прикольно придумали. А это обычные магнитики с изображением водопада. И есть они разных размеров и форм, какие хотите. Многие любят их покупать и коллекционировать, как воспоминания о местах, где они побывали. Здесь вы их найдете на любой цвет и вкус. А это, смотрите, какие прикольные брелки. Деревянные брелки с разными именами. Имена, конечно, итальянские, но оригинально придумали. Такой брелок стоит 5 евро. Вот такие футболки можно купить. Я, правда, не спрашивала цены, не знаю, сколько они стоят. И еще такие футболки с изображением водопада. И что вы думаете? Я вернулась к лавке с деревянными изделиями и купила себе сувенир. Угадайте, что я себе купила? Приедем домой, я вам покажу. Перед входом к водопаду установлены вот такие карты с изображением разных маршрутов. Мы уже отдали билеты и входим. И послушайте уже, как слышен звук падающей воды. И то при монтаже я вам звук немного убавила, иначе вы бы меня не слышали. Смотрите, как здесь все ухожено, красиво. А это дерево какое красивое. Смотрите, как красиво переплетаются эти стволы. Смотрите, уже виден первый ярус водопада. Запомните эти арки. Когда мы поднимемся наверх, я вам их покажу издалека, и вы поймете, какое расстояние мы с вами прошли, и как высоко мы с вами поднялись. Высота этого водопада 165 метров.
А это самая высшая точка водопада, и мы с вами поднимемся туда. Смотрите, от этой мощи падающей воды образовываются мелкие брызги, которые ощущаются издалека. А представьте, когда мы поднимемся поближе. Для тех, кто не хочет мочиться, продают одноразовые дождевики. Но в жаркую погоду это даже приятно. Давайте заглянем вниз. И вот мы уже приближаемся все ближе и ближе. Но это только начало. У входа есть бар, где вы можете себе что-то заказать, присесть за столик и спокойно и не спеша насладиться этим прекрасным видом. И здесь есть несколько лавок с разными сувенирами. Стеклянные шары с водопадом, маленькие по 8 евро и большие по 12. Разные чашки, кто хочет себе купить на память. А здесь различные продукты Умбрии. А здесь написано «Уголок трюфеля». Видимо, вся продукция с трюфелем для любителей. Пойдемте дальше. Как видите, здесь огромная территория, много лавочек, бары, есть зона, где есть столы, так что вы спокойно можете здесь провести целый день. Смотрите, с этого ракурса мне очень понравилось, смотрите, как красиво. Хотя здесь куда ни глянь, везде красиво. Сегодня я вам покажу этот водопад со всех возможных ракурсов, готовьтесь. И у вас будет ощущение, как будто вы побывали вместе со мной здесь. Пойдемте дальше. Сегодня мы будем то спускаться по лесенкам, то подниматься. Это еще будет и хорошей зарядкой. И, наконец-то, мы пришли к металлическому мосту, который проходит над нижним ярусом водопада. Хотите посмотреть вместе со мной вниз? Смотрите. Какая мощь воды! Смотрите, посерединке этот мост изготовлен из металлической решетки, и прям виден через нее поток воды. Видно вам? А за мостом такая милая лавочка с сердечком для влюбленных. По контуру сердечка установлены огоньки. Я представляю, как это красиво вечером. А здесь еще один бар на территории. Еще там был домик бабочек. Мы туда не ходили, поэтому не могу вам об этом рассказать. Это было за отдельную оплату. Потом я пожалела, что мы туда не сходили. Смотрите, везде проходят деревянные тропинки с ограждениями, и вы следуете маршруту. И маршрутов есть несколько. По карте вы выбираете, какой маршрут хотите пройти. Мы прошли несколько из них. Видите, мы сейчас постепенно поднимемся к высшей точке, но потом спустимся и к нижнему ярусу. Поднялись еще немного выше. Смотрите уже, как близко к воде. Я не приближаю камерой, показываю, как есть. И все это среди гор. Еще ближе. Какой поток воды! А тут мы уже почти на уровне этого яруса. Сейчас поднимемся еще немного выше. Видите? Сейчас мы точно на уровне этого яруса. А сейчас поднимемся на мостик, который проходит прямо над водой. Вы идете и ощущаете все эти брызги, как будто моросит дождь. Смотрите, как красиво. И вот мы на этом мостике. Смотрите, он прямо над водой проходит. Классно. Пойдемте еще выше.
Красиво, правда? А вот этот мостик, на котором мы сейчас с вами находились. Видите, как высоко поднялись? А это уже самая высшая точка. Здесь брызги ощущаются еще больше. Я думаю, вам видно. Смотрите, как будто идет дождь. Я уже вся промокла. Смотрите, как высоко мы поднялись. А вон те арки внизу, видите? Мы оттуда с вами пришли. Ой, девчонки, смотрите, радуга. Смотрите, как красиво. Сейчас я приближу. Классно. Не думала, что на водопаде еще и радугу увижу. Очень красиво. Теперь пойдемте вниз. Спустимся к мостику, а потом пойдем по другим маршрутам. Вы посмотрите на эти корни деревьев. Так красиво. Пойдемте дальше. И здесь мы уже по другому маршруту пришли к среднему ярусу. Красиво. Смотрите, гора высокая, и прямо на верхушке растет дерево. А мы спустились ниже и находимся прямо под этой горой. Пойдемте дальше. И сейчас мы будем проходить по этому мостику. Сейчас я остановлюсь посредине мостика и покажу вам. Видите, прямо над водой проходит. Такое интересное ощущение, когда ты стоишь над таким потоком воды. Видите? Совсем близко. Если вы когда-нибудь приедете на водопад и будете посещать его так близко, то можете и не укладывать волосы, они все равно намокнут. Посмотрите на меня, все волосы мокрые, но зато у меня хорошее настроение, и я рада, что мы сюда приехали. Здесь еще и лаванда цветет, правда, она уже отцветает. А сейчас мы спустимся вниз к нижнему ярусу. Смотрите, как здесь красиво, и деревья такие высокие. Так красиво, когда видны все эти корни переплетенные. Видите, какой путь нужно пройти? И это уже нижний ярус водопада. А это тот металлический мост при входе, по которому мы шли в самом начале. Видите, как он сейчас находится высоко над нами? Когда будем возвращаться домой, снова будем по нему проходить. Вы только посмотрите, как здесь красиво. Так люблю находиться на природе. Меня это так заряжает. Я получаю столько положительных эмоций. Я получаю намного больше удовольствия, гуляя по таким местам, чем если бы я сходила в какую-то картинную галерею или любой музей. А вам что больше нравится? Напишите. В эти моменты я как будто в другом мире, и на душе становится так спокойно. Я однажды где-то прочитала фразу: «В природе я нахожу свой покой, свою гармонию и свою силу». Мне очень понравились эти слова. Наверное, это немного то, что ощущаю я, находясь на природе. Вот еще один мостик. Но здесь протекает небольшой ручей. Мы были в понедельник утром на водопаде, было немного меньше людей. Я представляю, что здесь творится в выходные дни. А здесь смотрите, как красиво. Какой мощный поток воды. Сейчас я постараюсь поближе снять все эти мелкие брызги.
А сейчас по этим лесенкам поднимемся наверх. И смотрите, мы нашли одну поляну, где есть столы с лавочками. Можно посидеть, отдохнуть, перекусить, если хотите. Или просто посидеть, пообщаться и подышать этим свежим воздухом. Видите, сколько здесь столиков? Классно сделали. И мы присели на солнышко, подождали, пока волосы высохли. Пообщались, никуда не спеша. Кстати, девчонки, город Терни считается городом влюбленных, так как покровителем города является Святой Валентин. И вы знаете, наше первое свидание с мужем было в этом городе. Прикольное совпадение. И вы знаете, и вроде бы мы достаточно находились, но мы морально отдохнули и перезагрузились. И затем отправились к выходу. И мы снова проходим по металлическому мосту. Смотрите, девчонки, я даже сначала не обратила внимания. И на этом мосту есть замочки любви. И смотрите, сколько их. В Италии замочки цепляют на мосты, чтобы символически закрепить свою любовь и верность. И после того, как цепляют замок, ключ выбрасывается в реку или овраг. Это считается символом вечной любви. Интересно, это только в Италии такие традиции? Если вы меня смотрите из других стран, напишите, у вас тоже есть такие традиции? А эти, смотрите, как высоко умудрились зацепить. И посмотрите, сколько их тут. Смотрите, деревья растут прямо на верхушке этой скалы. Мы уже постепенно направляемся к выходу. Покажу вам еще несколько кадров этой красоты и потом вернемся домой. Видно вам, где находятся люди? И мы с вами там побывали. Сейчас я покажу вам поближе. И вот мы снова спустились до арок. Где-то здесь среди этих арок находится еще балкон влюбленных. Правда, я не знаю точно, какой из этих пунктов. Представим, что мы там побывали. Попрощаемся с водопадом и направимся уже к парковке. И смотрите, прямо напротив водопада есть отель в 2 шагах. Можно здесь остановиться и провести пару романтических дней. Ну а мы возвращаемся домой. Вернемся домой, и я вам покажу, какой сувенир я себе купила. Мне так интересно, если вы догадались, что я взяла. Я надеюсь, вам понравилась сегодняшняя экскурсия со мной, и это красивое и уникальное место. И мне удалось передать вам все ощущения, которые почувствовала я. Эту близость природы, шум падающей воды и даже эти мелкие брызги. По дороге домой остановились, купили огромный арбуз. Фрукты и овощи, если вы приедете в Италию, выгоднее покупать в египтянских лавках. Арбузы сейчас там стоят 49 центов за килограмм. Мы потратили за этот арбуз 7 евро и 12 центов. И вот мы уже приехали домой. Интересно вам, что я купила? Вообще-то не я, а Джампьеро. Давайте посмотрим, что мы выбрали. Ну, конечно, красивое деревянное сердечко. Посмотрите, как оно аккуратно выполнено. И мне так понравился именно узор этого дерева, именно рисунок древесины. Красивое, правда? Мы выбрали то побольше, которое стоило 9 евро, так что будет нам на память. Ну и на этом я с вами прощаюсь и надеюсь, вы классно провели время со мной. И как будто побывали эти 20 минут в Италии. Увидимся в следующем влоге. До скорой встречи и всем пока-пока.